Дело в том, что пару дней назад э, я решила действовать сама против э, турков, которые в нас держат заведение ночной клуб. Э, я позвонила в 102 и сказала, сегодня ночью, в час ночи, будет заминирован ночной клуб позвонили с мобильного телефона. Я позвонила с мобильного телефона. Эту карточку я купила. После звонка я сразу выключила телефон и выбросила карточку. Когда ишла в этот клуб, посмотреть, закрыли ли его или нет. На телефонную линию 102 от неизвестной девушки поступил сигнал о том, что в ночном клубе по улице Дзержинского в час ночи произойдет взрыв. По дан... На данное место происшествия выехали все экстренные службы. В ходе осмотра места происшествия было установлено, что вызов не подтвердился, в результате чего, по данному факту, было начато уголовное производство по признакам статьи 259 Уголовного кодекса Украины. проведенных оперативных разыскных мероприятий с сотрудниками Главного русского центрального райдела милиции города Николаева была задержана 27-летняя местная жительница, которая пояснила, что совершила звонок по причине своих личных непризнанных отношений с владельцами клуба.